В этом году исполнилось 110 лет со дня рождения оперного певца и уроженца Казани Нияза Даутова. Эта дата осталась практически незамеченной деятелями татарстанской культуры. Народный артист РСФСР был также режиссером и педагогом Свердловского и Казанского театров оперы и балета, возглавлял кафедру оперной подготовки Казанской консерватории, он вырастил огромную плеяду знаменитых оперных певцов. Мы решили узнать побольше о Ниязе Курамшевиче и расспросить талантливых музыкантов о том, каким он был человеком в работе и в жизни. С Ниязом Курамшевичем я встретилась, будучи студенткой 3-го курса. У нас с 3-го курса начинается курс оперной подготовки, и он вел этот предмет, этот курс, и готовил с нами отрывки из опер, какие-то сольные номера. И примечательно было то, что мы еще неопытные студенты, мы уже полностью погружались в этот мир оперного искусства. Он вернулся к нам в театр в 1975 году, а я поступил хормейстером тоже в 1975 году. Нияз Курамшевич тоже пришел в театр в роли главного режиссера и художественного руководителя. Это была интересная личность. Он уже приехал не в молодом возрасте, но красавец был такой же писаный, как в молодости. Затем стал звездой Свердловского театра оперы, работал в Челябинском оперном театре. На всю страну Нияз Курамшевич прославился благодаря игре в фильме «Сильва», снятом в 1944 году. До сих пор свердловская, челябинская публики, да и вся Россия обожает великого татарстанского тенора. Юбилей Даутова консерватория отметила и концертами, и о нем говорили, теоретики говорили, музыканты говорили, певцы говорили. Конечно, я бы, поскольку он является такой личностью, грандиозный концерт бы устроила, как он сам любил. Музыкальная мозаика у него любимый был такой спектакль. Это костюмированный концерт. И каждый актер, вот явилась Кармен, и она выходит, поет хабанеру, и все как в спектакле, она и танцует, и общается со всеми. Вот Розина вышла, она с веером, тоже как на спектакле, в костюме. Вот этот вот театрализованный, костюмированный концерт. Мне кажется, что именно вот такой концерт надо было сделать к его юбилею. С Казанью жизнь оперного певца была связана не только потому, что в 1913 году он родился в этом городе, но и его творческий путь периодически приводил его в родной город. В 1938 году он окончил татарскую оперную студию при Московской консерватории на вокальном факультете. Начал сценическую деятельность в Казанском оперном театре имени Мусы Джалиля. Но он участвовал даже в гриме. Вот в 4-м акте «Богему» я пела, он мне такие на щеке впадины делал. Я плакала, думала, так страшно, как так, я выйду. Он говорит: Зилечка, народ будет плакать. Это, говорит, изумительно будет, вы настоящие будете Мими. Я с ним, конечно, очень много спектаклей совместных спела. Это и «Травиата», «Виолетта», «Сивильский цирюльник», «Розина», «Богема», «Мими». Пошивочный цех всегда с нами ходил. И от того, что вот у кого какая фигура, он выбирал эскизы. Не всем одинаково. Вот если очень полные, как-то скрадывающие какие-то. Ну, умел артиста подать на все 100. В консерватории были подготовлены очень много, скажем, вокалистов, которые впоследствии уже стали солистами оперного театра. Вот. И я с ним подготовила отрывок из «Кватину Розины» из «Сивильского цирюльника». Но я никак не могла как-то быть кокеткой, веер я не умела держать. И он так это показывал искусно, что это все завораживало, и мы влюблялись в это. И хотя мне эти вот партии легкомысленные вообще не нравятся, а он сумел вот
так показать вот своим отношением, он очень красиво показывал всегда, как нужно веер держать, как нужно идти по сцене. Нияз Даутов чаще выступал в романтических образах: Ромео в «Ромео и Джульетте», Рудольфа в «Богеме», герцога в «Риголетто». Всего оперный певец поставил почти 80 спектаклей и в некоторых из них исполнил центральные партии. Очень интеллигентная личность, с хорошим вкусом во всех областях. И в одежде, и в музыке, и во всех. И еще одна подробность. И еще в одном. Он был воспитан этикет поведения личности в обществе. Однажды на гастролях, по-моему, это было в Архангельске, в оперном театре, или во Владимире. Мы пришли, мы встретились, пошли на обед. Первый был суп, так. И этот суп, как обычно, люди едят ложками вот так, к себе, да? Понимаете, да? А я, когда уже почти, так сказать, поел эту порцию, остатки я поднимал так, от этот край, который к себе, в ту сторону, в противоположную. Вот это не только удобно, а еще это меня защищает моих соседей от что? От капель супа. Защищает, я говорю. И вот этот нюанс он очень подметил, говорит: о, Юнис, какой вы воспитанный, какой вы понимающий этикет. Я говорю: а как же, Нияз Курамович, мы же татар с вами. Это личность, это большая личность. Нияз Курамович Даутов, он прославился, прежде чем стал вот режиссером в нашем театре, в спектакле «Сильва». Он пел партию Эдвина. Кино его сняли здорово, он там сыграл и спел, в него были влюблены. Сильва, тебя люблю, тобой Все меломаны, спектакли он пел изумительно, он был актер, и пластика у него, и внешность, и музыкальность. Это, неординарная личность. И, конечно, самое ценное в нем это то, что он стал режиссером. Особенно ценно, когда вокалист и режиссер, он очень правильно ставит мизансцены. Вокалисту удобные такие, он всегда говорил: пойте по диагонали, прямо не пойте, друг с другом общайтесь тоже по диагонали. И ракурсы, и мизансцены очень выигрышные для артиста. Сам всегда присутствовал на спектакле и радовался, когда спектакль идет, он никогда не делал замечаний, приходил во время антракта, говорил только то, что хорошо получилось. А в конце спектакля уже свои пожелания и замечания. К 1975 году, когда он вернулся в Казань, Нияз Курамшевич, это, пожалуй, единственная вещь, которой он играл роль Пигмалиона, да? Вот это Пигмалион, это у шоу название этого товарища, который воспитал из какой-то кухарки прекрасную личность, из девушки леди. Да, так. И он играл самую главную роль. С ним в очередь выступал еще и Азат Аббасов. Но Азат Аббасов к тому же еще в этом мюзикле пел все-таки. А к тому времени Нияз Курамович уже не пел, но играл роль, драматическую роль. Это было шедевр, публика валом валила. Именно за Аббасова не ходили, который пел, а не на поющего Нияз Курамшевича были аншлаги. Он очень много знал и давал образование молодым певцам, чтобы молодые певцы, он говорил, рот открывает певец, и сразу интеллект виден.
И поэтому он рекомендовал, какую литературу читать. В тот момент, когда вот я, например, пою «Царскую невесту», век, когда правил Иван Грозный, что было, историю всю, он говорил, вы должны знать. И тогда только вам публика поверит, если вы все это через себя пропустили и почитали. Князь Курамшевич, можно сказать, что он подготовил целую плеяду замечательных вокалистов, оперных вокалистов. После окончания консерватории мы все как бы плавно уже перешли для работы в оперный театр, потому что подготовка наша была очень на высоком уровне. Даже когда я была на ярмарке, у нас в то время проходили ярмарки вакансий оперных певцов, куда съезжались дирижеры, директора театров. Вот мне были предложения и в театр оперетты в Москву, и в еврейский театр, еще какой-то театр меня приглашали. И вот и был дирижер из нашего оперного театра Васильев, и он сказал, мы тебя никуда не отдадим, ты наша, ты будешь нашей солисткой. И я там как раз спела «Каватина Розины». И так я, видимо, вот, то, что была я научена уже князем Курамшевичем, обучена им была. Весь оркестр мне, в общем, своими смычками аплодировали. Не женился ни разу, но были друзья, великие музыканты. Рихтер, например, пианист был. На протяжении 40 лет они дружили с князем Курамшевичем. Он не женат, он не имел детей, а папа с мамой у него были. Он боготворил студентов, он любил очень свое дело. Иногда нас кормил, он приглашал, он недалеко жил от театра, он приглашал, он очень хорошо готовил. И мы с удовольствием, я вот помню, никогда не забуду, какие я вкусные котлеты у него ела. Вот. Он нас приглашал после этих самых таких премьер к себе домой на фуршет. Там было все, и первое, и второе, и вообще. Вот. Однажды после этого... по-моему, да. Это была опера Жиганова, по-моему. Не Мусат Джалиль, а Алтыншаш. И он, значит, ну что, ребята, давайте, поехали, поедим. Стоп. Сейчас в этом же доме жил Жиганов. Он поднялся к нему, пригласил его сюда. И вот мы так пообщались. Попили вина сухого. Вот, первое, второе. Кстати, он второе сам сделал. Это, говорит, мое. Я автор. Это был не плов, по-моему. Что-то другое. Он был гурман. Он из фейхуа варенье варил. Это изумительный запах зимой. Он говорил, вот я это просто с сахаром блендер там пропускаю, в холодильнике держу, а когда зимой я открываю, он же пахнет, это варенье, земляникой, изумительно. Какие-то маленькие ватрушки делал из этого фейхуа. Он и стряпал, он и готовил. Очень изысканно, утонченно и, конечно, очень вкусно. Он любил гостей. И последний день своей жизни он накрыл на стол, плов сварил, пригласил гостей и ушел. Вот так вот. Князь Курамшевич говорил о себе и об искусстве так. Несмотря на то, что иногда я бываю в отчаянии, жизнь я люблю и счастлив, что занимаюсь любимым делом, что мне не приходится искать смысл своего существования. Что бы я делал, если бы у меня не было идеалов, если бы я не старался жить по законам добра и красоты? Навек ты мне дана судьбой прекрасных женщин.